Сегодня у подруги была вечеринка. Много гостей, я хорошо провела время. К часу ночи я начала собираться. Вышла на улицу и села в городской такси. Нужно поскорее найти выход. Актибио. Это бифидобактерии, миллиарды пробиотиков биорегулярис и натуральные ингредиенты для легкости и комфортного пищеварения. Актибио. От новой А к новой Я. Твою же... Что за шум? Нужно вернуться обратно в камеру. Надеюсь, он ничего не заметит. А? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. Проклятие. Что за шум?
А? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. Проклятие. А что за черт? Кто это там шумит? Похоже, я здесь не единственная жертва этого психа. А ну, живо открывай дверь! Попробую позвать на помощь, если кто-то будет проходить мимо. Ага! Где ты, черт возьми? Ах ты, тварь! Это из-за тебя он сбежал! Нужно сваливать через канализацию, пока он не вернулся обратно. Кто-нибудь помогите! Погоди, сейчас открою. Ага! Давай, бегом. Спасибо. Я уже думала, не выберусь отсюда. Скорее бежим подальше от этого места. Давай, пока никого нет.